Человек пришел Димка, смотреть работу. вот купил себе, слушай, машину, короче, вот привел тебе, сказали, ты хороший мастер. Взял за 800 лей, короче, сказали, едет на дне. Да? Я думаю, блядь, шутка, оказывается, блядь, не знаю, что-то не заводится. А ну давай Не проверь. заводится, ладно. Сейчас Иди за посмотрим. мной, посмотрим. Сейчас Короче, на посмотрим, машину. поменяем, может, ему одну турбину. Тут, короче, вот смотри, красавица, а, не царапанная, все заебись, короче. Вот даже дворник есть тут. И, Короче, что, снял вот турбину, у тебя там полетела турбина, я тебе там, видишь, на новой технологии собрал, видишь, только у тебя поршень сгорел. Вот. блядь. А шестицилиндровый мотор у тебя остался, что осталось, короче, я это все удалил. Всё, короче, Пацан, новое новые купил. технологии, садись, Ага. попробуй завести. Все, короче. Как там идётся. Так, Смотри, там замок, Давай, ласточка. замок немножко барахлит. сейчас посмотрим что-нибудь. Короче, А ну попробуй. ага, спасибо. А ну, работает за самый. Смотри как. Да, что-то, бля, что-то здесь. А ну попробуй еще раз завести его. А ну еще раз завести. Хозяин, столяка, вино, хозяин, вино. Давай, быстро, быстро. Заводял, дело заводял. Хозяин, все нормально, хозяин. Садись, поехали. Ютуш километр, хозяин. Короче, братуха, можешь ехать на Кишинев, все будет нормально. Сейчас, стой! Попробуй перекосануть немножко. Сейчас, подожди. Вот, вот. Все, стой, кто в Молдаване умрут. Хозяин, вино.